Всем привет, вы на канале Facebook Dreamer, и я буду извиняться за посторонние звуки, просто у меня играет телевизор. И меня просили показать, как я рисую в флипоклипе. Ну что ж, смотрите. Пожалуй, сделаю такое название. Все. Сейчас покажу. Лол, некоторые такие, чё ты смотришь черепашек ниндзя? Но это же мультик для мальчиков. Нет, я люблю их тоже. А-за-за-за. Так. Ага.
Вот. Вот как я рисую. Теперь до свидания.